Да, так или нет? Точно, ничего не собрал. Нет, ничего не собрал. Ну вот, мы сейчас с тобой так же самое всю... Ты читать умеешь? Молодец. Я буду за автора и за мышонка, а ты будешь только за мышка. Разумею? Все. Итак, мышонок и мышко. Мышонок захлопнул свою любимую книжку «Рассказики о мышонке» и подумал, а что это он гуляет все время днем? Но еще наверняка интереснее, хоть и страшновато. Как попасть в ночь, мышонок уже знал. Нужно уснуть и всех делов-то, ведь во сне гораздо ближе к ночи. Он прилег на бочок и честно заснул. Во сне проснулся, огляделся и осторожно шагнул в темноту. Продвигаясь на ощупь, он наткнулся на плюшевый силуэт, показавшийся ему очень знакомым. Он сморщил носик, вздохнул в неизвестность, но ничего нового не уловил и принялся лапками ощупывать незнакомую плюшку. В тот же миг он ощутил на своих боках такие же осторожные пожмакивания. Ты кто? шепотом спросил мушок. Так также шепотом ответил силуэт. Неужели пизнах?» Чего? Что ты сказал? Я кажу, нам ты меня не впизнав. Ничего не понимаю. Что это ты так странно разговариваешь? Ничего дивного этого не Как меня батьки научили, так я и разговариваю. Так ты что, иностранец, как Карлсон? По-перше, Карсон не иноземец, ты неуважно читаешь. А по-друге, я тоже не иноземец, а лише твое отзеркаление. Ну такой собі переклад видображень. Чего, чего? Растопырил глаза мушонок, а про себя подумал. Не, по ночам лучше не шляться. И добавил Мушко, я чую, что ты свойский парень, и мы с тобой подружимся. Но не все могу понять из твоего языка. Ты с какой страны? Признавайся. З ридной. А где эта страна находится? Никогда не слышал такое название. Ридная. Вот именно тут, где мы стоим, она и есть. Так значит, я тоже с Ридной страны живу? А уже ж. Ничего себе, а я не знал. А на каком языке ты разговариваешь? Мишонок, здається мені, що в книжці ти набагато кнітливіший, ніж у житті. Вмикай смішльонку. Вмикнув? Мышонок утвердительно потряс ничего не понимающей башкой. Ну ось. Продолжал мышко. Если держава зветься ридною, то и мова ридна втянув. Хорошо, что было темно, не то бы мышко увидел самую глупую физиономию за всю историю существования рассказиков о мышонке. А где ты живешь, растерянно промямлил мышонок? Ну, який же ты насправді дурень? Я ж казав тобі, що я твоє відображення. Тобто я це ти, тому й живу там, де тобі заманеться. Тільки ти сам ще не втягнув до пуття. Хто ти є, мишонок чи мишко? Мишонок почесал затылок обеими лапками. Такое с ним случилось впервые. Но ясно с голове не Мышко, я вижу, что ты умный хлопец, но, но мне пора идти. Не умело схитрил мышку он впервые в жизни был окончательно сбит с понтовыку и совершенно не знал, как выкрутиться. Если нужно идти, то иди. Хотя я все твои хитрости наперед чувствую шкирою, бо сам такий. Иди куди завгодно, мені байдуже. Тільки помнятай одне: от себя не втечеш. Машинник проснулся плотным, протер кулачками глазки, но вдруг на округ было темень и ничего не было видно. Ночь? Подумал Мышь, все еще ночь? Он тихонько позвал, Мышко! Но никто не отозвался, странно, ночь, а Мышка нет. Ах да, он же остался во сне. Вжень и не можно, усмехнулся подругой Мышко и подсумывал. Не, Мышонок, тебе еще зарано колобродить ночами, в день ты совсем инша людина. Exactly.